Привет! Это рубрика Аксиома любви. Наша сегодняшняя тема ⁇ если родители против того, чтобы молодожены после брака жили отдельно ⁇ Часто родители приводят этот аргумент и упрекают молодую семью в непочтении к себе, если что-то не выполняется по их совету. Батьки роблять все для того, щоб не відпустити своїх дітей жити окремо. Вони будують спеціальну дім так, щоб майбутні молодожони, їхні діти, які поженяться, вони мали свій куточок, але з ними. Молодята категорично проти жити із батьками. І я їх розумію, і вони правильно роблять. Почому ви хочете обміняти велику, прекрасну тещу, Какую? кофточку, кімнату, квартиру. Молоді не сашні характерами. Ах, Эдди, я не можу цього бачити. Он нарисовал 117 портретов. Ого! Ну не 100, но 17. Я вас не понимаю. Меня он не нарисовал за всю жизнь ни разу. А, а моя дочь одна открытка поздравления с Новым годом. И все. Дети, есть дети. У вашего сына появился новый источник вдохновения. Я не знаю, что у него появилось, но я знаю, что у него исчез цвет. Называет ее голчоночком, птенчиком. А для меня есть только одно сухое ма. Это мне знакомо. Раньше каждый вечер перед сном он приходил ко мне в комнату, чтобы поговорить о том, что произошло за день, посоветоваться о своих планах на завтра, пожелать мне спокойной ночи. А теперь ему некогда. Он выговаривается в другой комнате. А мне делать только вот так, для приличия. Эдди, поймите, я дала ему всю свою жизнь. Я не вышла замуж, я могла выйти. Но я сделала это для него, чтобы он стал тем, кем он стал, художником. Купите собаку. Одна мама, свекровь, так сказала своему сыну, «Жену тебя может быть много, а мама всегда будет одна». Так она требовала от женатого сына покорности себе во всем. Такие крайние суждения не одобряются Господом. Он дал повеление о том, что жена, как и мать, должна быть одна на всю жизнь. Еще с самого начала, когда Адам и Ева только были созданы в пятницу, и Бог их венчал, было проголошено этот шлюбный закон. Я думаю, что этот закон знают все, даже и те, кто Библию не читает. Где сказано, «тому покинет человек, батька и матерь, пристанет до дружины своей, и станут они одним телом». Библия и советует родителям воспитывать детей в любви и доброте. Детям уже дается повеление пребывать в полном послушании своим родителям. Но когда дети вырастают и готовы покинуть родительский дом, после своего совершеннолетия они не освобождаются от соблюдения пятой заповеди «Почитай отца твоего и мать». Но теперь родители не вправе приказывать детям выполнять что-либо по своему усмотрению. Родители в данном случае могут дать лишь совет. Но взрослые дети сами решают, принимать им родительский совет или нет. Если люди створюють семью, они створюють свою державу, можно сказать. Они должны отделиться от від своих батьків и иметь свою территорию. Найкращий вариант, когда они будут жить окремо. И окремо не просто там в соседней комнате или в соседней квартире, а найкраще тогда, когда они живут Чуть-чуть дальше, на декьяка километров, а может быть, на эти десятки, сотни километров от своих батьков. Если вы имеете неверующих родителей, то получая от них советы или требования, противоречащие Слову Божьему, вы не обязаны их выполнять. Но ваше отношение к ним все равно должно быть учтивым и вежливым. Поблагодарите их хотя бы за то, что они беспокоятся о вас. Таким образом вам удастся сохранить ровные, учтивые отношения с родными вашего супруга или супруги. Если ваши родители после таких веских доводов все еще против того, что написано в Библии, вы не обязаны их безоговорочно слушать. Но ваше отношение к ним все равно должно быть учтивым и вежливым. Поблагодарите их за то, что они беспокоятся о вас. Надеюсь, таким образом вам удастся сохранить ровные, хорошие отношения с родителями. Это была рубрика «Аксиома любви» и я ее ведущая Алена Козленко. И помните, важнее не найти себе хорошего спутника жизни, а самому им стать.